цифрлық дәуірде информатика саласы тек технологиялық прогрестің ғана емес, жалпы қоғам дамуының қозғаушы күшіне айналды. Бүгінде әлемде көптеген жас таланттар бағдарламалау, деректер талдау және жасанды интеллект арқылы болашақтың келбетін қалыптастырып жатыр. Қазақстандық оқушылар да халықаралық білім бәйгелерінде жоғары нәтижелерге қол жеткізіп, ел намысын абыроймен қорғауда. Осындай дүние жүзін мойындатқан дарынды жастардың бірі Мансур Мамадахунов. Ол информатика бойынша өткен халықаралық олимпиадалардың жеңімпазы атанып үлгерген жас қазақстандық программист. Мансур Еуропада өткен жасөспірімдер олимпиадасында алтын медаль иеленіп, биыл информатикадан әлемдік олимпиададан күміс жүлдемен оралды. Жасында жарқ еткен бұл жетістіктер оның республикадағы IT саласының жаңа толқын жетекшісі, замандастарына үлгі боларлық тұлға ретінде танытып отыр. Сейілбек Шауқаманов атындағы нөмір 9 дарынды балаларға арналған облыстық білім инновация лицей интернатының оқушысы Мансур Мамадахунов табандылығы, математикалық және алгоритмдік ойлау қабілеті терең біліммен ерекшеленетін дарынды жас. Технотренд бағдарламасының бүгінгі эпизоды дәл осы жас дарынға арналады. Добрый день, Мансур. Прежде всего, искренне поздравляем вас с большим достижением. Недавно вы получили награду из рук главы государства. Получить награду из рук президента Казахстана – это значимое и незабываемое событие, особенно для школьника. Не каждый удостаивается такой чести, поэтому этот момент, безусловно, заслуживает внимания. Какие эмоции вы испытали именно в этот момент? Для меня это было очень радостно, незабываемое событие. Мне до сих пор даже не верится, что оно произошло. Что сам президент государства вручил такие награды. Информатика охватывает множество направлений. Например, это искусственный интеллект, кибербезопасность и другие. Какое направление вы выбрали? Прямо сейчас Олимпиада по информатике это ближе к алгоритмическому направлению, плюс очень много математики. Но мне сейчас интересна сфера искусственного интеллекта. Я, скорее всего, туда пойду в будущем. Было ли трудно на этой международной олимпиаде? Да, было довольно трудно. Было 2 тура, в каждом из туров по 3 задачи, и на весь тур дается 5 часов. То есть 10 часов суммарно. В общем, отбор на Олимпиаду, он проходил на весенних сборах, куда отбирают 12 человек по результатам Международной Жалтыковской Олимпиады и Республиканской Олимпиады. И 4 лучших участника проходят в сборную Казахстана, которая едет на Международную Олимпиаду. Каждый год она проходит в новой стране. В этом году она была в Боливии, в Южной Америке, в 12 тысяч километров от Казахстана. Вот. Это было, как по мне, одна из самых прикольных частей, то, что оно было в другом конце мира, сама Олимпиада. Вот. Опять-таки Олимпиада проходит из 2 туров по 3 задачи на 5 часов. Как у вас появился интерес к информатике? До поступления в лицей, в инновации лицей, я занимался математикой и даже не подозревал про то, насколько Олимпиада по информатике классная. И когда я поступил в лицей, меня все в классе распределили в информатику, и так я туда втянулся. Мне очень сильно понравилось тут. С самого начала я был в таком алгоритмическом направлении ближе. В 7 классе я изучал только самые базовые, только писать код, синтаксис и прочее такое. А сейчас мне уже гораздо более углубленное все. Что помогает вам сохранить мотивацию и развиваться в этой области? Сохранить мотивацию мне помогает то, что мне искренне нравится этот предмет. Это очень интересно решать такие задачи. И у меня следующая цель – это взять золото в этом году на Международной Олимпиаде. Есть ли человек, на которого вы равняетесь и который вдохновляет вас, мотивирует? Меня вдохновляли в основном учителя, более старшие олимпиадники, потому что для меня они все казались очень крутыми и умными ребятами. Меня очень много вдохновляли такие тоже истории богатых людей, успешных людей, потому что они все придумывали нечто новое, как-то меняли мир своими идеями. И вы тоже хотите точно так же, да? Я не равнялся на кого-то одного. Для меня все они были как кумиры, можно сказать. Расскажите, как проходила подготовка к Международной Олимпиаде? И какие там были задачи, как вы готовились, какие особенности есть именно к подготовке этой? В целом подготовка проходит... У меня сначала уроки до 3 часов дня примерно. После этого я занимаюсь олимпиадами примерно с 3 до 6 и еще пару часов вечером после ужина. Вот, это получается вот так. Плюс я хожу очень часто на всякие олимпиадные сборы, лагеря и так далее, где уже типа полдень занимаешься. И перед самой Международной Олимпиадой у нас был практически месяц сборов. У нас было 3 сбора подряд. Сначала в Москве, потом были 2 раза в Астане сборы. Вот. Это команда республиканская, да? Да. Вы в нее входите?
Да, там 4 человека, которые идут на международную олимпиаду. Мгм. А какие методы и подходы оказались для вас наиболее полезны? Например, как вы распределяли время? Например, какие направления вы изучали, чтобы быть максимально готовым к этой олимпиаде? В целом задачи на международной олимпиаде по информатике, по математике тоже в целом, они более идейные. Их невозможно там заучить как-то, все возможные шаблоны найти. Каждая задача — это нечто новое, к чему надо находить подход. Вот. Как вы видите будущее искусственного интеллекта и IT-индустрии в целом? IT-индустрия сейчас очень бурно развивается. Она буквально стоит на грани технологического развития. И, как по мне, то, что сейчас развивается искусственный интеллект, это очень круто, потому что это очень хороший инструмент для работы. Например, то, что раньше занимало очень много времени, сейчас это может... большая часть этого очень много времени может сэкономить этот искусственный интеллект. И в ближайшие 5-10 лет, я думаю, тенденция сохранится и все продолжит развиваться. Насколько значимым для вас оказалось влияние школьной среды и учителей? Как поддержка учителей и одноклассников способствовала вам достижениям? Какие возможности у вас были для углубленного изучения информатики в школе? У нас получается так. У нас в школе после уроков проходит, можно сказать, олимпиадный кружок, подготовка, и там очень крутое комьюнити, то есть там очень крутые ребята, и у нас был очень хороший тренер, вот, учителя были хорошие, и в целом было много поддержки в школе. Получается, у нас был наш тренер, он нам объяснял, идет 2 часа примерно, 2-3 часа идет, он объясняет какие-то новые алгоритмы, потом ставит экзамены, которые мы должны будем решать. Какой совет вы могли бы дать школьникам, проявляющим интерес к информатике? Я думаю, что стоит больше изучать математику и получать удовольствие от самого процесса. Вот. А какие планы и цели вы ставите перед собой на будущее? Какие планы? Я хочу в этом году взять золото на международной олимпиаде. После этого поступить в лучший университет, в один из лучших университетов мира, и затем развиваться дальше в этой сфере. И в будущем, в целом, более таком общем будущем, хочу внести свой вклад в развитие Казахстана. Спасибо вам за то, что нашли время поделиться своими мыслями и вдохновить слушателей. Огромное вам спасибо. Осындай жас дарындардың табысы еліміздің болашағының жарқын кепілі. Білім мен технологияға ұмтылған жастар барда Қазақстанның дамуы да тоқтамайды. Бұл технотренд бағдарламасы келесі кездескенше.